Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео мы хотим рассказать вам о том, как мы провели наш август, чем мы занимались, как изменился наш зал и хотели бы немножечко восстановить хронологию событий. Как мой главный бизнес-партнер и моя любимая супруга Алина начала разговор о том, что дорогой, наш зал перестает соответствовать требованиям современного мира, и мы должны его преобразить. Закупили необходимое оборудование. С нашим маленьким опытом в ремонте это было сделать крайне тяжело. Мы делали все на ощупь, методом проб и ошибок. Там купили краску, ее там полдня убирали, что-то не мешали. 10 раз ездили за колером, чтобы получился зеленый цвет. В общем, работы было очень много. За это время я научился красить, шпатлевать, ложить ковролин. Там, я не знаю, там, прикручивать, демонтировать двери, монтировать перегородки. В общем, мы занимались всем тем, чем не занимались до этого просто никогда. Когда мы начали ремонт, у нас было несколько проблем. Это очень маленькая раздевалка, отсутствие женской раздевалки, отсутствие как такового стиля помещения. Первое, чем мы занялись, это убрали вот эту стену, которая здесь была, то есть у нас была такая маленькая раздевалка, в ней вообще нельзя было переодеться более чем 5-7 человекам комфортно. В целом у нас есть проблема нехватки свободного места и в раздевалках, и в зале, и в подсобных помещениях. И в этом нам помогали собственники здания. То есть первое, что мы сделали, это убрали отсюда стену. Здесь была дверь, мы ее вынесли. И благодаря нашему хорошему другу, ученику и одному из, так сказать, самых активных ребят в нашем клубе, Евгению, мы поставили сюда пластиковую перегородку, которая отделяет нашу раздевалку от зоны ожидания, того места, где родители будут ожидать детей. Пока они занимаются, там можно будет вскоре попить чай, кофе, поговорить, возможно, будет телевизор, и мы выведем изображение прямо с тренировок. Когда мы убрали эту стену, мы начали думать о том, какие бы цвета нам выбрать, чтобы, приходя сюда, люди могли себя чувствовать комфортно, весело, жизнерадостно, и мы определились за основу взять зеленый цвет. После этого мы посмотрели на то, что у нас было, это мебель, это какие-то атрибуты, и мы выбрали комбинацию белый, зеленый и серый. Также у нас была проблема отсутствия женской раздевалки как таковой, нашим девочкам приходилось переодеваться либо в учебном классе, либо в туалете, либо еще где-то. Это создавало жуткий дискомфорт. И мы приняли решение пока вот таким образом решить эту проблему, поставили ширму, чтобы там девочки могли спрятаться. Хотелось бы сказать огромное спасибо тем людям, которые были с нами, помогали во всем этом деле. В первую очередь это один из наших основных ребят, Женя Хмеловец. Большое спасибо за то, что он помог установить перегородку, которая будет теперь отделять нашу раздевалку. Без его помощи было бы крайне тяжело. Также хотелось бы поблагодарить моего друга, который приехал из Якутска как раз в это время в отпуск, Сергея Питерского, за то, что он помогал буквально во всех делах, потому что опыта у меня не было практически никакого, ни в каких ремонтных работах. Вот, и он как учитель, но и сам учился, и меня учил, и мы вместе делали там все, начиная от откосов, заканчивая там всем остальным, покраска, шпаклевка, то есть все это мы делали своими руками вместе. Там, у него был опыт, у меня не было опыта, и мы совместными усилиями как-то все смогли это сделать, воссоздать. Хотелось бы поблагодарить Руслана Добрянского, это тоже один из наших учеников, тоже один целый день он нам помогал тут с покраской зала. Большое спасибо. И спасибо Алексею Степаненко за то, что он помог нам с кондиционером. За кондиционер отдельное спасибо собственникам здания, а за монтаж. Вот. Если кому-то нужно будет поставить кондиционер, обращайтесь к Леше, я вам дам его телефон, можно через меня. Вот. Он помог нам сделать климат в нашем зале комфортным для занятий.